квартир 92-го дома по проспекту Металлургов. По просьбе жителей наша съемочная группа побывала на месте и, что называется, на себе ощутила все прелести такого соседства. По всему подъезду стоит жуткий антисанитарийный запах, и находиться здесь без повязки просто невозможно. Чтобы добраться до своих квартир, жильцы вынуждены использовать вот такие марлевые повязки. В течение трех лет жильцы второго подъезда не могут найти общий язык со своими соседями, проживающими на восьмом этаже. Проблемы начались, когда в одной из квартир появились домашние животные. С 2009 года у нас вообще невозможно здесь жить. У них 13 кошек, 20, говорят, сейчас уже кошенят, 6 или 7 собак, которые дохнут через в месяц одна и уложат ее в целлофановый пакет и до мусорника. И там они стоят. Хозяева животных на любые замечания соседей относительно своих питомцев реагируют агрессивно. Если она выходит гулять с собаками, делаешь ей замечание, что хотя бы поводок бери, дети маленькие, все. Она травит собак на людей. Специально? Специально, да, чтобы не трогали ее. По словам жильцов, они страдают не только от собак, но и от рук самих хозяев. Достается даже детям. Во втором подъезде у нас перепалены все кнопки, облито все фекалиями. Пожженные двери. Мы проходили по асфальту, и нас стеклянная бутылка не ударили. С каждым новым замечанием в адрес ее животных поведение соседки становится все более и более неадекватным. Больше всех пострадала семья Нефедовых. Как утверждает Виктория Анатольевна, после очередного замечания в адрес животных ее маму на площадке восьмого этажа ожидал неприятный сюрприз. Выходя с квартиры, она обнаружила, полностью оборачивается вся дверь с собачьими я знаю какими фекалиями. Как призналась Виктория Анатольевна, самостоятельно дверь отмыть не удалось. Пришлось звать на помощь соседа. Квартиросъемщики неоднократно обращались к коммунальщикам, поскольку терпеть такое отношение жильцы больше не намерены. Проблема нам известна. Вот, э, комиссионно мы выходили сюда несколько раз на адрес э, данной гражданки. В общем, ну, она, мы слышали, что дома кто-то присутствует, но нам двери не открыли. В общем, обращались к участковому. Проблема эта известна. А участковый сказал, держит вопрос на контроле. Методов борьбы с ними невозможно никаких принять, потому что люди не идут на контакт. Мы направили обращение к участковому, потому что вопрос нарушения правил содержания собак это не вопрос жилищного предприятия, а участкового милиционера. Он должен провести разъяснительную воспитательную работу. Попасть в квартиру соседки нашей съемочной группе не удалось. Никто не открыл дверь. Но по счастливой случайности встретились с ней на улице. Алла Михайлова отрицает все обвинения жильцов в свой адрес и утверждает, что сейчас в ее квартире проживает всего одна собака. Остальных животных нет. Мол, вывезла на дачу. 15 лет со мной живет собака. Почему все-таки жильцы жалуются на вас? Кто именно? Пока. Весь подъезд. Это совершенно не с этого подъезда люди. Совершенно не из этого люди. Это чужие люди. Это не люди, которых просто люди собрали. Для чего я не знаю. Как рассказал ведущий ветеринарный врач Мариупольской государственной лечебницы Владимир Фолотов, в данном случае нарушены правила содержания домашних животных, которые не прошли ветеринарный контроль и могут быть потенциально опасны для здоровья человека. Они э, не осматривались ветеринарными специалистами, как гласит закон. Также они, естественно, не привиты против бешенства. Вот. И со сложившейся ситуацией э, необходимо проникнуть все-таки в квартиру, определиться, кто является хозяевами данных животных. В принудительном порядке этих животных, если они, естественно, не зарегистрированы, а согласно закону, животные без регистрации являются бездомными животными и подлежат, как говорится, отлову. Что можно решить по этому вопросу? Естественно, нужно необходимо найти квартиросъемщика, в котором находятся эти животные с его, как говорится, помощью или с требованием значит, проникнуть туда и изъять животных.